Там ходил высокий худой старик в золотом пенсне и в коротких, очень грязных, испачканных красками сапогах расклеивал объявления. И налепливал на стену рукописные афиши. Сам гроссмейстер тоже не терял времени. Заарендовав клуб за 3 рубля, он перебросился в шах-секцию, которая почему-то помещалась в коридоре управления коннозаводством. В шах-секции сидел одноглазый человек и читал роман Шпильгагена в Пантелеевском издании. Гроссмейстер О'Беннер. Проездом расказания. Устраивала сеанс одновременные игры. Единственный открытый глаз ватюкинского шахматиста раскрылся до пределов дозволенных природой. Садитесь, пожалуйста. Рад приветствовать вас. И одноглазый убежал. Остап осмотрел помещение шахматной секции. На стенах висели фотографии беговых лошадей, а на столе лежала запыленная конторская книга с заголовком «Достижения ватюкинской шах-секции за 1925 год». Одноглазый вернулся с дюжиной граждан разного возраста. Все они по очереди подходили знакомиться, называли фамилии и почтительно жали руку гроссмейстера. Гроссмейстер О'Беннер. Заходите позже, устал после Карловского турнира. Ватюкинские шахматисты внимали Остапу с сыновьей любовью. Остапу светло. Он почувствовал прилив новых сил и шахматных идей. Почему в проекте нет никакой игры мысли? Например, вот ваша шах-секция. Так она и называется. Скучной девушки. Почему вы не назвать ее в самом деле истинно, по-шахматному, красиво? Красный эндшпиль или клуб 4 коней или шах-клуб. Назвали бы, например, вашу секцию красный эндшпиль, красиво, истинно. Так как бюро шах-секции было тут же, Остап организовал под своим почетным председательством минутное заседание, на котором секцию единогласно переименовали в шах-клуб 4 коней. Гроссмейстер собственноручно, пользуясь уроками Скрябина, художественно выполнил на листе картона вывеску с 4 конями и соответствующие надписи. Это важное мероприятие судило расцвет шахматной мысли Гусюка. Шахматы. Знаете ли вы, что такое шахматы? Вот, например, ваш клуб «Красный шпиль». При правильной постановке дела он разбит город Васюки. Спускаться из города на пристань будете по мраморным лестницам. При правильной постановке дела, моих связей и вашей самодеятельности все будет хорошо. Остап с вчерашнего дня еще ничего не ел, поэтому красноречие его было необыкновенно. Васюки станут центром 10 губерний. Вполне реальная вещь. Даже не спрашивайте меня, но как? Все необходимое проведение для ватюкинского турнира уже есть. Кроме денег. Как денег? Но ведь для этого нужно много денег. Много денег. 1000. Нет. Смешная цифра. 100 рублей. Как 100 рублей? Но ведь в кассе только 21 рубль 16 копеек. На первичные расходы хватит. А там уже пойдут пожертвования. А дальше ватюкинцы денег платить не будут. Они будут их получать. Сотни тысяч обеспеченных людей будут стремиться в Васюки. Речной транспорт такого количества. Речной транспорт такого количества поднять не сможет, и НКПС построит новую железнодорожную дорогу Москва-Васюки. Да-да. А вот это гостиница и небоскребы для развлечения гостей. Поднять сельское хозяйство в радиусе 1000 километров. Дворец. Гаражи для гостевого автотранспорта. Для передачи сенсационных результатов всему миру. Международные радиостанции. Васюки перенимаются в Нью-Москву и становятся столицей России, а дальше и всего мира. Да,
а потом и вселенную. Ослепительные перспективы развернулись перед васюкинскими любителями. Пределы комнаты расширились, милые стены коннозаводского гнезда рухнули, и вместо них в голубое небо ушел стеклянный 33-этажный дворец шахматной мысли. В каждом его зале, в каждой комнате, и даже в проносящихся пулей лифтах, сидели вдумчивые люди, играли в шахматы на инкрустированных малахитом досках. Мраморные лестницы не спадали в Волгу. На реке стояли океанские пароходы, по фуникулерам поднимались в город мордатые иностранцы. Автомобили конвейером двигались среди мраморных отелей. Экспрессы подкатывали к 12 васюкинским вокзалам, высаживали все новые и новые толпы шахматных любителей. А денег точно хватит? Точно хватит. Не беспокойтесь. А там, как знать, может быть, лет через 8 состоится междупланетный шахматный васюкинский турнир. Да что-то межпланетный, Да. межгалактический. Наверное, да. Упрятав деньги в зеленый походный пиджак, гроссмейстер напомнил собравшимся о своей лекции и сеансе одновременной игры на 160 досках. Любезно распрощался до вечера и отправился в клуб «Картонажник» на свидание с Ипполитом Матвеевичем. Я голодаю. Сколько там у вас? 16 рублей. Слабо. Что вы, Гентер, смотрите, какая очередь. Нас неминуемо побьют. Когда будут бить, будете плакать, а сейчас учитесь торговать. Так, идем обедать нет. Не идем. Сейчас наймите лодку. Сейчас я вам верну ваши 5 рублей. Значит, наймите лодку. Будет вечерняя прогулка. Вот так. За меня не беспокойтесь, я сегодня в форме. А через час в кассе было 35 рублей. Гроссмейстер вошел в зал. Он чувствовал себя бодрым и твердо знал, что первый ход Е2 и Е4 не грозит ему никакими осложнениями. Остальные ходы, правда, рисовались в совершенном уже тумане. Но это нисколько не смущало великого комбинатора. У него был приготовлен совершенно неожиданный выход для спасения даже самой безнадежной партии. Гроссмейстеру встретили рукоплеском. Всего против гроссмейстера сели играть 30 любителей. Многие из них были совершенно растеряны и поминутно глядели в шахматные учебники, освежая в памяти сложные варианты, при помощи которых надеялись сдаться гроссмейстеру хотя бы после 22-го хода. Остап скользнул взглядом по шеренгам черных, которые окружали его со всех сторон.
закрыты двери и неустрашимо принялся за работу. Он подошел к одноглазому, сидевшему за первой доской, и передвинул королевскую пешку с клетки Е2 на клетку Е4. Гроссмейстер сыграл Е2, Е4. Что же это значит? На третьем ходу выяснилось, что гроссмейстер играет 18 испанских партий. В остальных 12 черные применили, хотя и устаревшую, но довольно верную защиту Филидора. Если Остап узнал, что он играет такие мудреные партии и сталкивается с такой испытанной защитой, он крайне бы удивился. Дело в том, что великий комбинатор играл в шахматы всего второй раз в жизни. Второй. Сперва любители и первый среди них одноглазый пришли в ужас. Коварство гроссмейстера было несомненным. С необычайной легкостью и, безусловно, ехидничая в душе над отсталыми любителями города Васюки, гроссмейстер жертвовал пешки, тяжелые и легкие фигуры направо и налево. Гром среди ясного неба раздался через 5 минут. Мат! Мат, товарищ гроссмейстер. Мат так мат. Поздравляю. Поздравляю, давайте пожалуйста. Да, Остап проанализировал положение, позорно назвал Ферзя королевой и высокопарно поздравил брюнета с выигрышем. Гул пробежал по рядам любителей. «Пора удирать», — подумал Остап, спокойно расхаживая среди столов и небрежно переставляя фигуры. Позвольте, здесь только что стояла моя ладья. Какая ладья? Не стояла тут никакая ладья. Позвольте, здесь стояла моя белая ладья. Куда вы ее дели? Выиграл? Выиграл. А на каком ходу? У меня все ходы записаны. Контора пишет. С этими словами гроссмейстер, поняв, что промедление смерти подобно, зачерпнул корпус несколько фигур и Пижоны! голову одноглазому. Товарищи, любителя бьют в погоню. И жены! И жены! И жены!